Наше правительство затевает новую волну приватизации. После решения продать Одесский припортовый завод, Кабмин намеревается избавиться от государственных спиртзаводов. Хотя в первом квартале этого года Укрспирт заработал почти 50 миллионов гривен, то есть увеличил прибыль на голосальных 280%. Тем не менее, даже при таких успехах государственный спирт все равно ворует, причем делают это десятками тонн. Секретные материалы нашли человека, который заработал на государственном спирте миллионы долларов и при этом не боится показывать свои богатства. Таких ворот мы не видели даже у Януковича. Видеокамеры на мраморе портрет собаки. С другой стороны личные инициалы. МЮ. Кто прячется за этими эпическими вратами? В этом доме живет Юрий Мельник. Бизнесмен из города Титиев. Киевская область. Во дворе три элитных внедорожника и даже маленькая позолоченная часовня. Официальный бизнес этого человека – отопление, но за деньги на котлах вряд ли строят такие хоромы. А вот на спирте такое богатство зарабатывают в два счета. На прошлой неделе СБУ и налоговики накрыли подпольный цех по изготовлению спирта. был проведен обшук у месте Татьев Киевской области, а также село Якимевка в области. Фискальная служба говорит про арест 18 тонн бодяги. Было вылучено в месте Татьев в количестве 18 тысяч литров. Из этого можно сделать приблизительно 45 тысяч литров водки. То есть, если в среднем одна бутылка горькой стоит 55 гривен, сумма изъятия составляет почти 2,5 миллиона гривен. Правда, СБУшники насчитали 15 тонн, на 3 тонны меньше, чем фискалы. Сошлись в одном, изъяли и опечатали 4 грузовые машины, владельцев которых пока не называют. На данный час с следующим управлением заходы по установлению всех обставин. Но секретные материалы узнали, чьи это машины, и, кажется, нашли покровителей спиртовой мафии. В день задержания мы засняли опечатанные автомобили в одном кооперативе Татиева. Вот они, на пломбах печати фискальной службы, номера машин Киевская область. Согласно реестрам, два этих грузовых «Мерседеса» принадлежат семье Мельника. Знайомому вам Юрію і його сістрі Галі, на которой оформлен і один автомобіль Nissan Armada. Знаєте, такого э, квятківського Юрія. Знаю. Це ваш кум, так? Конечно. Дійсно так. Кришує толкобізнес Мельника по слухам його кум Юрій Квятковський, прокурор Луганської області, а в прошлом замначальник МВД Київської області. Працюю по сьогоднішній день у прокуратурі. Уганського У 2014 чотирнадцятому сім'я Квятковських задекларувала два земельних участка, дом на 300 квадратів і квартиру майже на 90. Їздив тогда за начальником веде області на трьох машинах: Кія Саренто, Кенго і Старий Уазік. Родні теж не ходили. На трих жену і двох дітей оформлено чотири авто. Цьому році склав. Он 26 злочини на 10 тысяч. Стоит учесть, что жена прокурора Квятковского владеет вот этим отелем, который тоже находится в Татьеве. Даже если посчитать зарплаты и прибыль от отеля, все равно возникает вопрос. Откуда, сколько машин, да и сам отель откуда? Мы написали запрос в Генеральную прокуратуру, чтобы лично пообщаться с Юрием Квятковским. Но ответа так и не дождались. Что же думает о причастности прокурора к спирту его кум Юрий Мельник? Неожиданно Мельник уверяет, не имеет никакого отношения к контрафактной продукции. Мол, грузовики действительно его, а вот товар другого человека. Называть имя, наверное, боится. Машины мои, но не мои. А, товар не а, товар ваш, так? Конечно, я за этот товар никакого отношения не имею свое оправдание делает сенсационное заявление. Спирта в Тетиве было не 15, не 18, а почти 25 тонн. И мельник подозревает, куда они делись. Выручение товара было там, как мне словесно было сказано, 18 с тонн, но уже преследователи СБУ, где -то 6 тонн пропало этого товара. Секретные материалы продолжают следить за черными рынками спирта в Украине и держать на контроле ситуацию в Татьеве. В следующих наших выпусках мы покажем новых алкогольных баронов и узнаем, кто из чиновников им помогает.